я свой самый большой провал, самый запоминающийся. И душа у меня вечно ноющая, вечно мающаяся, ни на что не способная и ни на что не решающаяся. Никакого прогресса, один только бренный стоп. Я бы шла, да не знаю куда, нет мне в мире пристанища. И сидит в голове моей толстый такой тараканище, не дающий мне спать по ночам и на нервах играющий, и всегда бьющий мимо придуманных кем-то нот. Заберу динозавров и вылечу пули из комнаты. Таракан вдруг зальется пронзительно злобным хохотом. Я пытаюсь сбежать от себя отравляющих омутов. Но рестарт нажимает создатель. Я снова в игре. Мне бы с кем по душам. Но, наверное, беседа не склеится. Всем давно до звезды, где созвездие малой медведицы. Каково это? Знать, что планета как белка вертится, пока ты прозябаешь с собой в неравной борьбе. Не пора ли оставить хандру и в дорогу отправиться? Чем на месте стоять, лучше слыть настоящей скиталицей. Сколько бестолку можно мучиться, ныть и маяться, когда время бежит, ложась на пространство швом. Выплываю из омута, черпая силы ложкою. Всей душой улыбаюсь, как девушка с модной обложки, и вспоминаю, как страшный сон, свои доводы прошлые. Таракан напевает внутри. Будет все хорошо.